Время – критический ресурс во время игры, ведь на матч его много не дают. Даже если речь идет о таких моментах, как забить решающее очко предыдущим чемпионам на последних секундах матча. Получается, в этом сезоне мы уже вышли в старшую лигу. Я еще с детства мечи кидаю, но такое представить, прям как мечта сбылась. Такие моменты очень вдохновляют, но результат дают несчетные часы практики, тренировок и еще практики. Баскетбол такой спорт, похожий на жизнь. Есть падения и взлеты, и все происходит очень быстро. Вы знаете, из этого спорта можно многому научиться. Тикающие часы не особо поджимают во время тренировок. Но капеллан Стефан Нес считает, что время, проведенное с командой, не прошло даром. Ничего вычурного, просто посидеть вместе, строить и укреплять отношения. Началось все с того, что я просто сидел здесь и молился за ребят. Теперь же мы вместе общаемся, вместе молимся. Сейчас вот проводим лидерские тренировки. Хочу внушить им основные ценности FCA. А ценности эти могут быть и ценнее всяких засчитанных очков. Уважение к команде, сплоченность и высшая цель. Неофициальный девиз нашей команды построен на мысли, что нужно избегать эгоистического честолюбия, но в скромности считать каждого выше себя, и практикуя это, служа другим, вся команда поднялась духовно. Игроки, как Брэндон и Росс, не стесняются носить воду младшим игрокам, и даже сам тренер бегает за водой для второкурсников. Скоро уже третий год, как Стефан Нес общается с институтской баскетбольной командой, и в этом году он ожидает новых глубин, достигнутых в силе Иисуса Христа. И эта сила проявляется в молитве, крепких взаимоотношениях, построенных на Христе и принципах Божьих. Когда ребята проходят через сезон, то их победы и поражения, это похоже на то, что будет с ними происходить всю их жизнь. И в это время они могут практиковаться в тех ценностях, в тех вещах, которые... Они учат сейчас через FCA. Приближается долгий сезон и еще более долгое межсезонье. Как Шемус, так и ребята согласны. Очень полезно иметь кого-то со взглядом извне, дать ему возможность стать частью команды и видеть вещи еще и изнутри. Стефан научил меня многому. Не только как тренера, но и еще тому, как быть просто хорошим человеком. В действительности же я не делал ничего особенного, просто приходил и находился там, где Бог э, дал мне быть каждый день. А Он уже сделал остальное, складывал обстоятельства, приводил меня туда, куда нужно, давал этому всему расти, а я просто приходил.